Наше життя это стрим. Стрим колоды. Я не против. Наша страна наш Дим. Он на бок пишет турботы. Давай, давай, если умеешь. Давай. я это умею. Я это все умею. Нормально это не будешь материться. Ну хорошо, не буду материться. Да. И ты не будешь. Материться. Да, я тоже не буду. И давай договоримся так, так. Глушить тоже не будем друг друга. Давай вот у меня вопрос к тебе. Будешь День Победы отмечать? Нет. Нет? Нет. А вот дед воевал у тебя? Да. То есть ты, получается, что Дедову Победу отмечать не будешь? Я спрашивал у деда, что за дурной праздник, столько погибших и все празднуют. Я не понимаю. А когда развалился Советский Союз, он плакал у меня. Я говорю, твою страну развалили, какой дальше День Победы? О чем мы будем тут праздновать? Ну подожди, ну подожди. Получается... Это я маленький был. Ну понятно, но ну, сейчас ты сейчас-то понимаешь, нет, что день, почему что такой День Победы. Да. Что, что, что фашистских захватчиков освободили советский суд? Какой ну, ценой? Большой ценой. Иначе да. погибли все. Погибли. И так много погибло. Ну, погибло. Ну лучше же, понимаешь, что вот ты родился, а мог не родиться ведь. Я недоволен, что я родился. Ух ты, блин, ну вот тебя, братуха, вообще уносит. Ну, я не знаю, тогда тогда плохо, если ты так думаешь, что плохо, что ты родился. Ну да, у меня так. такие мысли. Почему? Потому что мне этот мир не нравится. Я болею очень много. В смысле, болеешь? У меня Человек? инвалидность. А инвалидность? Да. Соответственно, я соответственно, не... как бы то, что я бы не родился, было бы лучше. Почему? А хочешь, подожди, ну, может, хочешь чтобы твои мог... дети были счастливы, не рожай их. Подожди, подожди. Ну может не случайно тебе Бог дал жизнь? Ну может. Может быть, что-то какая-то какая миссия есть у тебя. Ну, не, так, не, все, не все так просто в жизни, понимаешь? Ну, да. Если ты родился, если ты инвалидом родился, ведь это не спроста, ведь. Ну да. Ну вот. Что то значит? Значит, что-то в этом... Я в этом, мучаюсь, этом, у меня почему? экзистенциальные боли. Это понятно. Ну, uh. сейчас же медицина, то есть, может, пить-то. у вода. меня не может. Не может? Uh -uh. Ну, все, в любом случае. Вот ну, поэтому. Ну давай, давай, давай про 9 мая. Смотри, я считаю, это траурный день, потому что много погибших. И у нас в Украине писали, никогда опять, типа, Никол снова. знову. Соответственно, ну, чтобы не повторилось. А оно повторилось, понимаешь. А мы не хотели. Это просто ты так видишь, понимаешь? Ну вот, да, ты реально так... воспринимаешь так. Вот смотри, вот Красная Армия освобождала Киев в 45-м 43 году. Освобождала Киев. От немцев. Освобождала. Вот сейчас она тоже освобождает. Так она и Берлин от немцев освобождала. И Японию, потом. Японию освобождала. И Японию будем освобождать. Все впереди. Вы Особождает в своем уме. А я буду. А в каком ты горо, городе живете? Я на Ураль живу. Челябин. Мы будем Челябинск освобождать. С таким успехом. захвачен. Я буду освобождать. Как ты будешь возможно? Ну, с, с помощью немцы? донатов. Донаты на ЗСУ буду давать, чтобы Челябинск освободили от русских. Я хочу там жить. Ну вот я тебя вижу, вот, вот видишь, у тебя А ты все, ты будет. уедешь на Камчатку. Или там, я не знаю, на, на, на Северный полюс. Но ну, немцы не дойдут до, до, Урала. Они тогда не дошли, сейчас не дойдут. Посмотрим. Может, французы теперь дойдут. Тем более Может, не дойдут. Макрон перевоплощенный Наполеон. Ну, ядерная держава, ты что? Да никакая разница. У французы тоже ядерная держава. Значит, ну, мы будем мы... ядеркой плеваться все. Ну, так, как это. Ядер? миссия Просто наша. Ядер? Это миссия наша. Ты же говорил, что тут мы все должны для чего-то жить. Чтобы сдохнуть. Мы живем, чтобы сдохнуть. Все, сдохнуть надо, надо жить, чтобы Конец ядер. мира будет, конец, как бы, конец света будет, как в Библии писали. И все. Да, ну, Войны они, были, они коронавирус был, все. Библия все предсказала. Будем ядеркой плеваться. Да, ваши ваши ядерко. заявляют все, даже Путин заявил недавно про ядерку. Так надо же сейчас наше учение мы проводим. О, видишь, все, будем ядеркой плеваться. Гарантия, ну, ответка, бежал, гарантия по ответка по Челябе ударит. Ну, гарантия? Ну, значит, подожди, все, ну, твоя миссия сдохнуть. Ну, ну ладно, потом я... Все, ладно, просто, ладно, ну, так, так все подох, весь мир. Ну, весь мир, значит, все, весь мир в труху. Да. Вы, вы же вы так захотели, ваша страна. Вы начали. Мы? Конечно. Кто начал первый угрожать всему миру ядеркой? Вы... Ну, чего угрожаете? Чего? Ну, сначала Ким Чен Ын угрожал, потом вы... Кто еще. То еще. Америка где угрожала? Покажи заявление, где американцы угрожали. Да угрожают постоянно. Покажи, Америка. где заявляют. Давай посмотрим какие-то оригиналы, где они по-английски. Оба, оба. Обама помнишь говорил, что разорвать надо разорвать. Не, разорвать, верю, не верю, не верю, не верю, не вот верю. Есть. Не может такого быть. Не может. Обама наоборот сказал, что Украине не будет помогать за Крым. Нет, он сказал, что, а, что Россию надо разорвать в клочья. Первый раз. Тут клочь, это же не ядерка. А у вас есть явные при... сначала пропагандисты, а теперь дошли до Путина. Представляешь? И Медведев говорил сколько. Это Путина убить говорит. говорит Медведев это безопасность ваша. Ну, понятно. Представляешь? Ну, понят, понят. То есть, ты, представляешь? Короче, То есть ты короче. вы первые начали угрожать всему миру. Вы первые. Марино, Соответственно, думаю, вы, вас надо уничтожить. За мы мы расширялись -то в сторону. вы же напали на украину потому что украинцы прыгали на майдане а, на вас над, а вас на вас надо ядеркой ударить потому что вы все угрожали ядеркой Вас надо уничтожить. Посмотри, вот, посмотри сколько прошло времени, да, вот 30 лет, и украинец говорит русскому, по вам надо ударить. Конечно, я считаю, да. Потому что то, что Лично. вы говорите, все ваши... А раньше такого не было. было. А раньше наши с тобой когда деды Когда Соловьев вести. говорит об этом, то это норма для тебя, а когда украинец говорит, же... то это... Подожди, подожди. То раньше вы нас не нас нападали на Украину, и Макрон никогда не говорил, что войска да надо войти. Да кому, мы же, мы же в Украину-то освобождали. Вы довели меня до того, что Макрон мне тут войска хочет ввести. -за а вас. Вы сами просите. Не, не из-за вас, да, просим, просим, конечно. Просите, Это я конечно. троллю тебя, ты не заметил? Нет, да. Я довольный, что Макрон хочет войска вести. Понятно. Это что называется ты? интервенция. Интервенция. Поляки должны То зайти. Сидит гражданская Фран война, Французы. а сейчас еще будет интервенция. Гражданская, а, да. Как, а как, как ты понимаешь будет. гражданская война? Давай определение обсудим. Давай посмотрим интернет гражданская война. Ну, помнишь, да, вот после революции в семнадцатом году гражданская война началась. Вот сейчас гражданская война идет. В России. Почему вот вот, вот такой? В России все. Вот, вы, вот, Украина и Россия, это все. одна А, Россия. Что, а, Россия. а это. Вот гражданская, война гражданская война у нас. Гражданская В 20-х годах так же было. Кто хочет, войск, кто вы Киев хотите захватить или мы Москву? Нет, его захватили уже Киев, мы освобождаем. Так это не гражданская война. Ну как ты не гражданская? Ну почему война? ты глупости? Вас, ты, ты же знаешь, что ты У вас банда захватила, понимаешь? Кланы захватили. Власти а пришли, кланы, черные кланы. Да, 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 да. Они я распределили я мечтаю, чтобы мы вас выгнали отсюда. Это самое главное. Вы выведите, да? вас а у если у вас нет, будет ядерная власти. война, будет я тебе, ты вспомнишь а значит, мои слова. Вот сейчас в нашей Ты главное в очках сидишь, чтобы когда будет ядерка бить, то чтобы очки спасли тебя. Что ты, Что, ты пишешь? У нас противоракетная система, знаешь, Что, Ты, главное, в очках сиди, там, челями. Ну, началось. То есть ты начинаешь ты С тобой серьезно хочешь, говорить, ты начинаешь. Мы правда. общаемся с тобой серьезно. Так я тебе тут я сейчас бы сейчас начал бы про кепку, про твою говорить, еще что-то. Но это же не серьезно. Там три зуба нет, видишь? И что, что нет? А зуба? есть кепка с три зуба. Слушай, а мы всегда ссорились. Какая разница? Мы, матерились всегда с тобой и ссорились. Да нет, ты вот как бы ты такой, как бы, ты, звук выключишь, что там пошлешь там. слава богу, ты меня слушаешь. Тебя как бы вот такие, как бы, у тебя вот, ну, не только со мной, но у тебя бывают такие нарративы. как бы ты вот, Слава ну, Богу, ты меня слушал сегодня. Ну если, а что ты Что-то новое, что ли, сказал? Если есть вопросы, задавай. Ты сказал, что странно, что украинец хочет ядерной войны. Да нет, я просто я вопрос забыл, Будешь ли ты праздновать День Победы, вот и все. А, понял. Нет, не буду. Ну, будет. нормальный вопрос, нормальный ведь вопрос. Не, не, не провокационный. где не не у тебя воевал, у меня воевал. Один, а такого? у меня один воевал, другой не воевал. Ну и что? Ну все равно один-то воевал. Другой, который не воевал, национализм в душе. А, вот. но, но не, но не входил ни в какие. Просто по наци... мыслил как Вот так вот, вот все у вас вот так вот. Вы потому что на границе живете, у вас там в течение вот это европейское там разлагает вас. Вот видишь, один воевал, другой не воевал. Вот у нас на Урале здесь да. все деды воевали. У нас все. так, не, он с инвалидностью был, дед, который не воевал. Ну, а ты конечно а националистом был. Не, в душе, ну типа по мышлению. Националист не значит убивать кого-то. Националист это по мышлению. А националисты вот, а скажи вот, скажи вот, пожалуйста, националисты что такое националист? Националист это когда любит свою нацию, свой язык, свой э, свою культуру, это националист. Любит, Понимаете, потому вся... что оно родное ему. Хотя И он не предаст. И он не предаст. Ну, да, а, вот, это ну, русские, русские, Да, да, да русские националисты, националисты, да. Если русские а любят. Чеченцы это... а, а чеченцы это националисты? А если... чеченцы. Конечно. Националисты да. это... То есть, это нормально это, Интересы национальности ставить в первую очередь. Ну, как бы нормально. Ну, то есть это нормально по твоему да? Конечно, националисты это классно. Ну, ну, и что В это вас будет? учат, что национализм это плохо. Есть высказывание Путина, где он говорит, что он националист. Самый лучший в России. Самый ну, большой вы, националист в России это Путин. Ну, что плохого ну, ничего это хорошее слово, слово это, оно не несет негативного контекста. Вот нацист, да, это негативно. Это когда вырезает других, потому что его нация классная. А националист просто любит свою нацию. Ну, Они не вырезает. Я понимаю, я понимаю. понимаю ну, как-то так. И я не верю, что там один шаг. От, от национализма до национализма не верю. Нет, ну понятно, что ты не веришь, я понимаю тебя. То есть, угу. получается, то есть, вот у тебя, получается, ты любишь свою нацию. А зачем ты это французов-то зовешь? Чтобы помогли нашей нации. То есть, что, мы защищаться на колен... от России. А? Ну, так вы же, ну, подожди, ну раз у тебя своя нация, зачем ты на колени перекинешь? Но... Так не передные на колени. Мне тоже не становится. А это, а, это он, О, братан, А, а Зеленский. Вот их поубивает там, Зеленский да? Зеленский сказал, что не надо. Ну, Зеленский сказал, что не надо Зеленского так-то вот, его никто на самом деле не спрашивает. Да ладно, все, все всегда от Зеленского. Ты считаешь, туда... ты считаешь, что он не артист, да, которого она в Голливуд? Нет, он, он говорит, если он не хочет, то он не он хочет. Он говорит, что он президент, у него, есть, у него есть свое мнение, он свою линию гнет, а ты что, да. лучше, чем другие президенты? А что он тогда мотается по вот Америке? В Америке вот, вот, о чем мотает? говорят, то он и говорит. Ну, позв... сказали ему дать слово, дали слово. Ну, то есть да, он, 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 это же дипломатия работает. Дайте ты нам, что, ну, дайте нам ты Что, ты, ты, ты что думаешь, что его пригласили американцы? Это что, наша дипломатия работает, чтобы он туда поехал? Да нет, он просто определенный кусок пирога держит ну, и все. Вот ну, все. Я, я понимаю. Для а тебя, другой для, кусок для Тебя, для тебя, для тебя третий кусок пирога держал. Ну, а банда стоит у вас. Банда, а как? Где стоит Аваков теперь? Где-то в Америке где-то. ну спасибо тебе хоть за... А это нормально, нет, что в Америке был. Ну, спасибо тебе за, хоть за диалог, а не какую-то... Нет, ну вот ты по-твоему скажи, по, вот чисто вот по-братски, вот, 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 он был у вас, Аваков был у вас там кем-то в правительстве там какой-то занимался, а сейчас в Америке живет. Это нормально? МВД, МВД, министр... Да Но это нормально, потому что внутренний. в Америке? Да. Вот если не в Америке Смотри. живет. Который Смотри. Майдан замутил. Смотри. Это нормально, ты считаешь? Смотри, не ваши богатые люди, не наши не воюют, запомни это. Я понимаю, но вот по-твоему -по это нормально, что я ценю по как, как ты живу? говорил, гражданская. Они не хотят в гражданской войне участвовать. Порошенко живет Порошенко а, живет в Америке. На... Это Порошенко на... нормально? Порошенко в Америке живет? Да. А ты как знаешь? Да он, он, он из Америки давал он Так говорил. он же депутат Верховной Рады. Какая разница? разница? Как? Он на, на заседание должен вот ходить. Ваш президент, да, ваш президент бывший, живет в другой стране. Как? И кто тебе такое сказал? Кто... Вот скажи, нахера ему нужна вот эта страна была изначально? Кто тебе сказал это? Что, да он наш, дает интервью из Америки. Да он просто туда ездит, на эти, на а, свои. По своим делам. Понятно. А что ты не ездишь? Смотри, смотри я. Потому ты что, что у, меня, у, меня, у, за денег, за у меня денег нет. Почему он ездит? А у тебя границы закрыты? У, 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 у меня не закрыты, я же инвалид. У меня денег ну, нет. Ну, а у другого пацана закрыто. Потому что богатые не воюют. А да. тебе это устраивает? Запомни, да? считаешь, запомни что... эту фразу, богатый не воюют. Ни с одной стороны, ни с другой. Ну, ты согласен, наверное. Подожди, ну, ну богатый в каком плане? У кого деньги есть, что ли? Что, что? У кого деньги есть, Ну, Пети возраст не позволяет быть военным. У Порошенко. Ну, у Порошенко дети есть? Дети есть. Они а все, они все за границей. Они все за границей. А почему они за границей? Потому что так, такая, такая система. У вас тоже есть многих детей за границей. Тот же Соловьев, тот же там. Или этот как это, Соловьев, и там пошло там какие-то Володин. Там, Соловьев же там, не президент. Ну, Володин, там еще другие порашки. нет детей вообще. Слушай, ну у нас ну, же Соловьев. Ну какой-то. Какие-то же есть дети за границей. Путин на <свят> дочки за границей. Да если бы они были за границей, ты что, что смеешь? Путин Путина дочки за границей. За границей, да. А да. Когда, тогда бы Путин подчинялся бы Западу, без всякой войны. У Лаврова вот, дочка. У дочка вообще не знает русский. У кого? У Лаврова. Сейчас смеешься, что ли? Ну так не пишут, я же не знаю. А вот тебя обманывают эти силы. А, ну вот вас вас, вас там грузят, да? Соответственно, со... ну, слушай, я не а обман... подожди, Ты считаешь нормально, что Иценюк живет в Америке? Нормально? Нет, не нормально. Не нормально. Ну хорошо, хотя вот ты Я вот считаю, возьму. что ненормально. Он должен воевать. Если он здоровый, он должен воевать. Если у него инвалидность, он имеет право ехать куда хочет. При условии, что инвалидность не куплена. Это же нормально все. Понимаете? А ты слышал, да? А ты слышал, что вот читай Зеленский, жена, вот и Зеленский, сам Владимир Зеленский, покупают, короче, в Англии особняк большой. Это фейки. Я слышал, что это фейки, и они развинчивают эти фейки, любые журналисты все показывают, что ну, это неправда. А может, это вам сказать, что это Может. Фейки? Я знаю, что у Лаврова есть замок на 18 миллионов долларов. Так А почему? Ой, у есть... не у Лаврова, у Шойгу. А это министр обороны. Сам подумай, где он деньги берет. А где у мальчики, замок? мальчики голодают. И мальчики не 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 дают. Не где замок? Надо искать. Я слышал такую информацию. Я смотри, ж... смотри, я читать не могу. В отличие от тебя, я читать не могу. А, ну Соответственно, да. я где-то слышал. Ну, что, а знаешь, хорошо, вот... ладно, все. Слуховая с... с... да, память да. не, не работает да, так, если как ты зрительный. действительно инвалид, я, ну, да. я тебе как бы сочувствую, реально, душевно сочувствую. Спасибо. Да, вот. выздоравливаю. Да, да, и ты выздоравливаешь. Да у меня все ровно А, ну слава богу. Слава Богу, да. Все да, поговорили, дай бог. да. Дай бог нам всем здоровья и тебе, и мне. Угу. Поговорили. И твоим подписчикам, моим подписчикам. Спасибо, что не предлагаешь ракеты в мой дом. Их, а, зачем, а есть люди, которые предлагают, чтобы ракеты летели в мой дом. Не знаю, зачем. Ну, люди, ну... но ну, Они же, не, они же не, не отвечают. ну На кнопку же не могут нажать. и же не подпускают кнопку. Ну да, но они желают этого, понимаешь? Ну, желание, понимаешь. Желание и желание. Бывают люди разные. Не обижайся да. ни на кого. Но странно, что вы это называете гражданской войной. Честно, очень странно. Я не это понимаю. реально гражданская Я война. Я не понимаю, вы реально в это Мы верите? Русским народом. Вы реально в это верите? Да. Вы считаете Украинство? Украину своей собственностью? Украинство это специально выстроенная система, uh -huh. чтобы нас рассорить, uh -huh. разорвать нас в конце концов, что один украинец, другой русский. Oh. Вот то есть Украина не суверенное государство? Не то, что суверенное, Мы, ты русский, я русский. А когда вы это поняли, что Украина не суверенное государство? С самого начала. В 91 году? Конечно. Ага, то есть вы хотели восстановить. Пусть... То есть это реваншизм в ваших головах, да, Путин? Что вот реваншизм? ты Пустина. понимаешь, мало Пустина. написать в Конституции, что вы суверенные. Это вы написали, угу. вам это сказали, вы в это угу. поверили. Такого в мире не происходит. В мире каждый клочок земли поделен. Угу. Понял. А вы чего-то решили, что вы неприкасаемы. Угу. Понятно. А что вы Отлично. решили, что, что Украина должна с вами быть, а не с Польшей, например? Потому что это наша исконная наша русская земля. А, то есть вы претендуете на мои земли, где я родился? Да. А как так? То я же родился тут. Что же вы имеете право запирать у меня дома? А мы что тебе? Типа, ты будешь хорошо жить, что тебе. Типа? Я ты не знаешь? хочу, ты я жить? не хочу. Я хочу типа, Украину. если нас не будет, ты помрешь очень быстро. Нет, то вас не было, все нормально было. Не, да. не, нет, нет. А кому ты нужен? В Европе, что ли? Нет, тебя твою землю заберут. Ну, я могу ездить по заграничному паспорту в Европу, значит, я им там нужен. Без визы. Приехал. Мне нужен ты, а завтра, зачем? завтра поехал ну, на границу и уже. Брату, там. Ну, посмотри, как ваши там живут сейчас. А в Россию я не могу приехать. Ну, потому что нам надо... Значит, понимать, я нужен как... Польше, Европе. Я ж туда и в могу приехать. Польше ты не нужен. Не нужен, я могу туда приехать. Не, не можешь сейчас, -то. у тебя закрыты. У меня, у меня лично открыты. Ну так езжай. Я не хочу, я хочу в Украине жить. Но ну, же, им... они мне дали добро без визы, бесплатно приехать к ним в любой день. И Я что могу... ты хочешь, что они будут тебе платить дотации? Вот зачем ты им нужен? Можно сделать собеженцем, да. Ну, а зачем ты им нужен? Чтобы ну, какой то Но ну, ну, был... ну, смотри, если они дают мне такое право, ты нужен... А ну, значит, что-то не хотят пойметь с тебя, раз они тебе дают. А, да, если -то. дают, то пойми. Я понял. Ты, ты, ты просто так жил с детства, что если Нет, кто то дает, то пойметь. Ну, хотят. А кто? Подожди, получается, кто-то за тебя будет работать, что ли? Смотри, хорошо? мне приходит на карточку э, от какой-то службы э, европейской э, деньги приходят на карточку. Почему? Подумай. За, они почему это называется организация, чтобы пищу дать. Из вместо вместо еды они мне деньги присылают на карточку. Вот так Потому что у меня живут. инвалидность. Неужели Понятно. ты думаешь, что они у меня заберут эти деньги ну, и что Нет. А? Много а? дают, нет, не, много Мало. Дают. мало. Да. Но все равно добавляют, помогают, организация какая-то. А, вот, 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 а вот Зеленский заявил, говорит, Америке, говорит: вот говорит, ну, говорит, денег не дадите, нам говорит, пенсионерам нечем будет платить Ну, это. конечно, правильно да. говорить. А правда? Конечно. Да здесь же бюджет в Украине нормальный? Сейчас война идет. Ну так это просто получается. Да какие вы тогда независимые? А мы не независимые, сейчас война идет, какая независимость? Просто Украина все равно суверенна, потому что власть в вот у нас же власть, все есть, у нас, нас и пенсии нас... платят, и все, и мы не бегаем с миром по сортям другой. Это пока что, мы же доведем вашу а, экономику. Да, мы доведем вашу экономику, что вы будете голодать. А Будут голодные бунты и будет развал. а, а если не доведем? А, голодные Доведет, бунты. Да, и будет развал. Ты видел России. сейчас Ты видел, что у нас сейчас в магазинах творится? Не, не видел. Ну, мне показывали там дорогую клубнику, например. Когда клубника сезон был, они там показывают захмарные цены. Я в шоке был. Ну, подожди, то яйца показывают. Если, если цены зашкварные, значит никто не будет ее покупать? Не, не, ну для вас нормально это. Ну, то есть получается у людей есть деньги, чтобы покупать? Есть деньги, но цены по сравнению с Украиной. Ну там, понятно, там, ну, а ну покупают, значит могут позволить. Да, можно так аргументировать. А привести. ты можешь себе позволить? Я могу все себе позволить. Клубнику можешь позволить? Конечно. Я же ну, ну, донаты присылаю. А, ну, донаты да. Я же за донаты живу. А что смешно? Это ж, это ж моя деятельность. Я оформил себе как бизнесмен, и я налоги плачу в государстве. В, в отличие от тебя, да? Донатов. да. Понятно. Вот, соответственно, все нормально. Понятно, понятно. Клубник очень. Ну, 5%. Сколько, сколько 5%. Сколько? процентов? Это с какой Это что у тебя? За какой вид деятельности 5 процентов? Вид деятельности информационная. Не, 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 вообще ИП, а что у тебя? Что у тебя за налоговый? Ну, у меня физическая особая да. Особо предприемость называется. 5%. 5 третья группа, да. Третья группа 5%. А, то, что ты инвалид? Не. Нет. Просто Возможно. потому что, я, потому что я не хочу себе пенсии. Ну, по, по ФОПовской идее. У нет 5 налога. А? Нет такого налога, нет. Но у нас есть. Нету 5 процентов. Ну, у нас есть. Нету, нет. Ну, я же плачу 5 процентов, все нормально, проходит налоговая в это... Ты не можешь платить 5 процентов. А ты как, ты как, ты, как, предприниматель, что ли, работаешь? Ну, да. А какое у тебя предприятие, как оно? Как, на какой системе налогообложения оно находится? Третья группа, я же сказал. Какая третья группа? Что за у что? Ну, за третья... Группа? ну надо там не изучать этот момент. Но она там не 5%. 5, у меня 5. Нету, нету. Ну, я, я знаю, что 5. Нету, Налоговая нету. Одобрила, одобрила то, что я подал. Я подаю отчет. Мне бухгал, бухгалтер подает отчет. То есть, смотри, то есть ты, получается, к тебе приходит донат, да? Да. Ты с них получаешь налог. Да, 5%. И бабки остальные себе забираешь. Ну, какие-то себе, какие-то на армию, какие-то а помогают. Какие а я процентов на армию отдаю. а где это фиксируется? У меня на карточке. А какой карточке? Где фиксируется, что ты отдаешь на армию? Люди, которые в армии получают эти деньги. Они видят. А зачем они им в армии нужны эти деньги? Дроны покупать. А они в армии служат и дроны покупают? Да. А где они покупают? Он в окопе сидит, ему пришла. Не, ну он? Есть, есть люди, которые, их родные, которые покупают. А дроны ну, покупают. Да. То есть у вас есть дроны, которые продаются за деньги, но на фронте их не хватает. На фронте не хватает, потому что их мало. Ну, продаются же за деньги где-то. Они же где-то покупают же их. Да. Ну, так если они продаются за деньги, а на фронте их мало, так какого хера? Забирайте, кто их продает. Не понял. Зачем вы да. покупаете-то их? Покупаем, чтобы было больше. Вот забрался ты, а, братан. Ну я, не, я не забрался. Я, я, чест... забрался, забрался. я честный я человек. Я по глазам вижу. Я, я глаза честный вижу. человек. Ты ничего, ты ничего на армию не кидаешь. Кидаю. Есть, ну? есть счет, куда я кидаю. Они могут подтвердить. Какой счет? Кому Туда, ты куда я кидаю. А если это мошенники? Ты же не знаешь. Как это они это не знакомые. Это мы не знакомые. Ты же не знаешь, купят они дроны. Это купят. мы не знакомые. Знакомые так за деньги какие-то знакомые. Если значит, будет на их совести. Ну правильно, вот им деньги плетят от тебя. Ты думаешь, они что-то покупают кому-то? Я думаю, что покупают. Я думаю, смысл покупать. Ну, ты по себе судишь, понимаешь? Я не собираю донаты. Я по своему обществу. Ты судишь по себе, что вы воруете. А у нас А, не я, не а я этим людям кучу. доверяю. Если бы не доверял, я бы не скидывал. Или скидывал да. мало. Но а так тебя, значит, получается, а все 20% значит, я думаешь, им скидываю. Ты находишься в криминальной схеме по отбору денег Я не. Ты обманываешь их, деньги идут на УСУ. Они кидают тебе бабки. Нет. Ты бабки часть оставляешь себе, скорее И, всего, они знают, а что они я имею право, я имею право распоряжаться хочешь. деньгами, как хочу. Нет, понятно, ну может Вот эти 20%, процентов, я с тобой не согласен, вот эти 20% я могу не платить на ЗСУ. А, то есть крыши нету у тебя? Люди, какая крыша? Ну ты под крышей работаешь, нет, Какой ты крышей? Ты, ты тебя че? крышует тогда, -то, нет? Нет. То есть ты сидишь в интернете, да. в открытую собираешь бабло да. И тебя никто не крышует. Нет. Да не ври. Ну серьезно? Вы все крышуетесь. Ну если и ты в это веришь, опять, если у тебя. Так я не собираю на Я не собираю на ЗСУ. Я сейчас разговаривал с вашими блогерами, они все рассказывают, всю схему. Я собираю. Если не будешь крышеваться, тебя закроют моментально. Я собираю себе в карман. И что я делаю с деньгами, это не дело твое и подписчиков. Потому что все понимают. Я сейчас. Я не говорю, что эти бабки на ЗСУ. Привет. Привет. Як ти що ти? Нормально все. Як розмови йдуть? Потихеньку, ви як? У мене, ну, це все сплош овочі, і сплош все переходить на тему, чому вони раби. і вони свалюють. І ну. ще попадаються, все виясняють у рівень розуму. Ясно. Добре. Радий вас бачити. Друзі, підписуйтесь, Бандерівська стрікоза, Бандеровська стрікоза. Бандеровська. Тож два канали. Два канали. Так, да, Бандерівська, Ба... запасний, там мало ага. відео. Все, підписуйтесь. І Бандеровська. да, Всім дякую да. за підтримку. Всі ставимо, шановному блогеру. Да. Так. На що збираєш? Зараз. У мене є два збори, але не я збираю, а другі люди, я допомагаю. Ми все час допомагаємо, ну, я ось спілкувалася з нашим блогером, він подумав, що я кацапка, і угу. він так почав на мене наїжджати. Спочатку даже трохи френдлі фаї, і, ну, врешті, коли він спитав питання, я... Як... ну, таке питання, як я думаю, як довго це буде продовжуватись, я сказала, що головне, щоб. Закінчилася була перемога України, це треба угу. лупати в скалу і донатити, донатити на ЗСУ. Тому так. ваша кожна гривна це врятоване життя солдатів. Правильно. І е, треба розуміти, що якщо е, ми не на фронті, то нам Необхідно це робити, бо це так. Як, як кожен, що, кожен, якщо хто... хтось боїться на фронт, якщо хтось не може, то треба воювати так. на інформаційному так. і треба на фінансово. перемога в війні, як сказав відомий так. французький якийсь там генерал, це гроші. Гроші. І ще раз гроші, три речі. Так. І тому переможе той, хто переможе грошима, так. і. То підтримує свою армію. А, тому Не забуваємо за донатити, війна ще не скінчилася. І, на жаль, так. вона ще буде довго Тому так. не жалійте гривну, дві з вас не буде, так. а кожна гривна це шлях до перемоги. Дякую вам. Дякую. Так, згоден. Гарного вам настрою. Вам Олег із Баварії передає вітання. Знаєте? Дякую, Олежу. І це вже від мене. Якщо хто хоче бачити гарні стріми, у мене інтернет не витягує, якщо хтось поможе моєму каналу на розвиток, бо самій довгенько копити на інтернет. Угу. Буду вдячна. Да. Підтримуйте канал. Добре. Щасливенько. Так. До зустрічі. Слава Україні! До зустрічі Героям слава. Наше життя це стрім. Наше життя це стрім. Наші донатори, ми самі. хочемо щастя дітям своїм в нашій великій сім'ї.